пользуетесь уже давно, да? Да, да. Вы купили на себе, еще кому-то, Да, да? да, да, да. У вас были проблемы. Вы не могли бы рассказать, какие проблемы были и какие результаты получили? Вы знаете, вот я точно знаю, что когда у меня повышается давление резко, и я начинаю дышать, то на 10-20 единиц спадает сразу давление. И потом у меня слабые бронхи, видимо, при кашле, мне тоже очень он помогает. Когда начинаются у меня болезни простудные, я сразу начинаю им дышать, и у меня кашель проходит очень быстро. Вы говорите, проблемы с бронхами у вас там, с давлением решаются, да? Да. Так-то вы регулярно пользуетесь каждый день? Вы знаете, вот когда я его купила, я его регулярно пользовала, а сейчас только в критических случаях. Ну, вот вы заметили, что трудоспособность повышается? Конечно, да. Я уже сама себе просто выделила вот эти, когда у меня поднимается давление или начинается кашель, я сразу его схватаю и начинаю им дышать.